А сейчас я вам расскажу про полярного медведя. Плотный мех и жировая пластойка помогают полярному медведю выживать в холодном климате. Его ноги также окутаны мехом. Он есть даже под лапами. Белая мягкая шуба делает его похожим на снежный ком. Мое любимое животное. А песню знаешь про животного? Знаю, но петь не хочу.